Привет, меня зовут Илья, и сегодня мы поиграем в зомби Catches. И мы продолжаем вторую. Ах ты ж паразитка, мышь. Ах ты ж паразитка какая. Будешь со мной так разговаривать. Начинай сразу. Натяни вот это сразу, ну ты понимаешь. Побери. Возьми, возьми. И сегодня мы заканчиваем эту серию и идем в кафе.
якийсь буде. Это третий эпизод. И мы сначала посмотрим